Ребята, всем привет, всем доброе утро. Ну, уже не утро, уже у нас уже 12:30. Мы сейчас поедем в Можайск, потому что там нужно купить кое-что в Литуале. Вот, и потом еще надо заехать папе купить там какой-то утеплитель. Надо еще заехать купить собакам вкусняшки, потому что они закончились. Вот, поэтому мы сейчас выдвигаемся. Вика уже готова, я вот тоже готова, уже вся в джинсах. Вот, Лучик тут, Лучик. Сейчас поедем вам вкусняшки покупать, да. Тут Софинка лежит. Сейчас поедем. Мы поедем я, Вика и папа. Больше никто не поедет. Вот, давай, Лучик. Беру резинку, а то он сейчас ее захватит, да? Нет, свою я тебе не дам. Все. Вот, блин. Тут запуталась, вот. Все, не дам. Не дам тебе свою. Не дам. Всё. Он уже пытался мою забрать вчера, но я ему не дала. Будь здоров. Сейчас будем ехать, буду монтировать вчерашний влог. Вот, потому что я его вчера не смонтировала. Поэтому буду монтировать сейчас. У нас опять тут какой-то бардак. Викина пижама лежит. Вик, пижаму, пожалуйста, свою сложи. А, штаны ты сложила. Вот эту сложи, пожалуйста, кофту. Лучик. Прибежит, смотрите. Держите. Держи. Вот это. Мы такие лапки покупаем, они грызут. Софинка и Луч. И вот они, у них тут с этими лапками, они у нас по всему дому валяются. У них там уже они все перепутали. То Лучик грызет Софинками, то Софинка Лучик грызет. Ну, лапку Лучика, вот эту куриную. Да, сегодня на улице нет солнышка. Такая вот хмурая погода. Ну все-таки, да, тут. Вон прямо. Для рук я хочу взять такой же, вот этим вот. Только, вот смотрите, вот, или вот такой вот. Ой, смотри, какая есть маска с кишкой. Да. Ставлю корзинку. Вот такой. Сейчас вот такой, ребята, я возьму себе в Москву. Вот этот вот крем, гель для душа. Возьму его у себя в Москву. Вот. Может быть, вот такой. Смотри, какой розовый класс. Это сейф. Это что такое? Это с гранатой. Это жидкое мыло для рук, держи. С гранатом? Да. О, смотри, тут еще это такое, только это с... А можно я возьму такой? А это с кокосом. Давай с кокосом возьмем. А я просто вот это хочу. Все, ребята, мы набрали. Идем на кассу. Ну вот есть такой. Все, ребята, купили мы всего. Сейчас еще. Магазин заедет. Ребята, мы сейчас идем в зоомагазин. Сейчас нам нужно собакам купить вкусняшки. Вот.
Так, давай, Вик, иди сюда, тут, наверное. Вот здесь, да. Они должны где-то быть сейчас. Там, все, они на кассе. Сейчас, посмотрите. Так, а для нас, тут для попугайчиков. Все для попугайчиков, значит. Тут игрушки для собачек. Радужный. Смотри, какая мини-иглусечка. Так, вот смотри, ножки. Ага. Да. Вот ножки. Вон там висят ножки. Тут есть всякие блины. Да, вон написано. Все, Вик, пошли. Ну, конечно, не с той стороны. Вика, Вик. Смотри. Все, Викка, пошли. Вик, пошли. Вот. Возьмем их и еще нужно там взять ноги. Рыбочки плавают. Желтенький не есть, да? Давай руку. Так. Вик, иди сюда. Там хлоп-хлоп, пересечь и все. Ребята, мы уже заехали во все магазины, практически во все. Нам нужно было заехать в Литуаль, в зоомагазин, в Геотекстиль, не помню, как этот магазин называется, где мы сейчас, и в Пятерочку за хлебом. Мы уже ехали в Литуаль, в зоомагазин, сейчас вот мы в этом в Геотекстиле, по-моему, так называется. Вот. И сейчас поедем в Пятерочку. Мы сейчас вот тут в этом вот строймагазине. Нам там вот этот вот дядя. Все, Этот благодарю. дядя грузит. Он, похоже, тут работает, и вот он нам загружает. Ну, он еще не достал просто. Вот. Все, ребята, мы приехали. Сейчас открою калиточку. Блин, забыла там у нас порожек. Вот пакеты. Наш домик. Еще Вика там идет. Вик, не закрывай, там сейчас папа пойдет. Я уже Денис потом сегодня уехала, потому что уже у нас достаточно холодно. И мы уже зимние сапожки тут стали.
Так, ребята, вот такой вот у нас получился пакет огромный. Сейчас вам покажу, что мы купили. Я уже там одно выложила, просто маме ее крем. Я ее выложила уже так лучше. Это самка длинная. Так, это вот такой вот первое, это такое вот мыло для рук. Мы сюда на дачу купили. Дальше вот такое мыло для рук я купила в Москву. Так, дальше вот такое вот. Это Вика себе купила. Еще я купила вот такой антисептик, это я уже открыла его. Еще я купила вот такой вот себе гель для душа в Москву. Это я купила себе тоник для лица. Ну, не я себе купила, а папа мне купил. Это Вика себе крем для рук купила. Это я себе купила крем для рук. Еще я себе купила вот такой вот шампунь для волос. Еще вот такой вот кондиционер для волос. Дезодорант. Вот. И подарок моей подруге мы купили вот такой вот набор. Тут мыло. Вот тут, видите, идет туда шампунь, кондиционер, шампунь, кондиционер, шампунь, кондиционер. И такие вот они. Лучше, что ты уже... тебе нахуй дали. Ну вот, такие вот у нас вот покупочки. Сейчас пойду. Так, мыло пойду поставлю в этот ванну. Ребята, я достала вот такой вот мини-вентилятор. И вот собаки ходят его, остерегаются. Вы бы видели, как они первый раз сюда подошли, и они испугались сначала. Ты просто вот так вот протыкаешь, и он, он состоит из вот таких частей. Это моя сестра заказывала на Алиэкспресс. Она там был такой и еще другого цвета. А вот этот матвеевский, получается, Вы посмотрите на эту собаку. Отдай. Лучи. Отдай. Лапой зажал. Я туда не заходил. Конфетку было. Ты выпила, а он ее забрал. Жалко. На, бери, я тебе даю ее. Все, ты меня просила и все. Ну, просто там над ванной, там вообще... Тут конфет. Я съела конфеты, вот. Кидали кусочек. И эту штуку отдала ему. Он просил. Я все в мешки собрал, выбросил. Эту пипку выкину чувствую.